Капитальный ремонт улицы Мира на участке от переулка Безымянного до Маяковского будет выполнен в рамках федерального проекта «Безопасные и качественные дороги». По словам директора департамента ЖКХ Романа Ткаченко, в соответствии с техническим заданием подрядчику предстоит срезать верхний слой асфальта, заменить бордюры и люки, постелить новое покрытие и нанести разметку. За прошедшую неделю нам удалось произвести снятие асфальтобетонного покрытия, фрезирование асфальтобетонного лома, установка бортовых камней, разбивка трассы по пешеходным зонам с правой стороны, по нечетной стороне, по-моему. И данная работа будет продолжена. По этому же федеральному проекту городу выделены средства на капремонт участка дороги по переулку Некрасова от улицы Севастопольской до Инзинской. Департаментом ЖКХ совместно с подрядной организацией компанией «Ростов-Автодор» уже проведена так называемая разбивка дороги. Объекты небольшие, но сложные ввиду различных ситуаций. Это и подземные коммуникации, высоковольтные линии у нас прокладывались на данных участках, где-то приходится что-то совместно технической комиссии вносить некие изменения для удобства и более качественного выполнения работ на данных объектах. Здесь будет полностью заменено асфальтовое покрытие, появятся новые бордюры, тротуары, электроопоры, дорожные знаки и остановочные комплексы. Татьяна Иващенко, Алексей Покатило, Азов-Инфо.